Привет. Вопрос о том, когда все же считается, что храп это норма. Есть несколько случаев, например, когда вы простыли, когда заложен нос, когда есть аллергия, особенно в период сезонных аллергий. В таком случае обязательно нужно промывать перед сном нос обычной морской солью. Спрей продают такой готовый или самому сделать. И когда человек выпил алкоголь или снотворное. Вот, тогда, вечером, если перед сном выпить алкоголь, тогда будет тоже увеличиваться риск храпа.